Твой жуткий кашель уйдет навсегда. Смотри, вот эти волшебные точки помогают убрать приступы кашля, першение в горле у детей и взрослых. Кашель уйдет навсегда. Делайте массаж этих точек круговыми движениями на обеих руках попеременно по 30-40 секунд. И так продолжайте несколько минут, лежа на кровати. И все, ваш кашель пройдет. Делай так хотя бы несколько дней. Отправь это видео своей подруге, которая точно не знала. Детям тоже можно использовать эти точки. Попеременно делаем массаж вот этих мест. И все у тебя будет хорошо. Будь здоров, подпишись на мой канал, переходи в комментарии, пиши, помогло ли тебе или нет.